Я видел Крым без покрывала. Он был, как высохший родник. Хоть солнце горы нагревало, но горем веяло от них. Росли цветы на камне твердом, и над волной клубился пар. Но в 944-м из Крыма вывезли татар. Сады упали на колени, земля забыла имена. Была в неслыханной измене вся нация обвинена. И корни радости иссякли, и возродиться не смогли, когда с землей сравняли сакли, и книги вещи сожгли. Чтоб нам в глаза смотрели дети без огорчения и стыда, да будет всем на белом свете близка татарская беда. Их всех от мала до велика оговорил и закатал, как это выглядит не дико, неограниченный владыка и генеральный секретарь. До ныне счет их не оплачен, и не покончено со злом, и чайки плакали их плачем над уничтоженным жильем. Они в слезах воображали тот край, где много лет назад их в муках женщины рожали, и кости прадедов лежат. Не Русь красу его раскрыла, он сам в легендах просиял. Не отлучить татар от Крыма, как от России россиян. От их угрюмого ухода повсюду пусто и темно. Там можно жить кому угодно, а им бывать запрещено. Нельзя всем миром оболгаться, нельзя быть телу без души. Уже вернулись оболкарцы и воротились ингуши. Постыдных дел в добро не красьте, живым забвение не дано. Скорей с лица советской власти сотрите черное пятно. Не удержать водою воду, не загасить огня огнем. Верните родину народу, ее душа осталась в нем.